ребята, и сегодня у меня есть зажигалка, костер и бумага. Это значит, что нам придется взорвать эту бедную зажигалку. Вот, собственно, наш костер. Ну, правда, он потух чуть-чуть, но неважно. В общем, надеюсь, вам будет интересно. А сейчас это опустись вниз и поставь лайк. Понял? А еще про подписочку не забудь. Хорошо? Окей, тогда поехали. Так, я вас поставил в удобное место. Сейчас начнем эксперимент. Помочь так можно? Паша, ты помочь? Сейчас я хочу, чтобы бумага загорелась, положить туда зажигалку, и сейчас будет бабах. Надеюсь. Так. И... Ну, это сейчас... О! Вот это было мощно. А теперь за это еще раз поставь лайк, понял? Вот я слежу за тобой. Если ты не поставишь, то следующего видео не будет. Понял? Окей. А теперь сейчас посмотрим, что у нас там осталось после этого. Вот это зажигалка. Да, вот это зажигалка. Все, что от нее осталось. Ну, а с костром ничего интересного. Просто бумага и вот это, эти угольки, короче. Ну, в общем, все. Видео на этом заканчивается. Предлагайте в комментариях свои идеи под ролик. Я буду их читать, наверное, но, скорее всего. Конечно, буду читать. Чё, не думай даже то, что я не буду читать. В общем, напиши идею, что можно взорвать, а что нет. Это слишком огнеопасно будет. Так, ладно. И постарайтесь не повторять это, а то это очень опасно. Да, я почти профессионал. В общем, все, на этом видео заканчивается. Всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока.